Всем привет, с вами Саша, и мы сегодня будем снимать вот такой красивый костер. Ну, не очень красивый, потому что он уже потух. Но сейчас... Надо палочкой вот так подпихнуть вот этой палочкой. Перевернуть угольки, чтобы оно нормально загоралось. Берем нашу палочку-махалочку и видите, как красиво спекаются эти, искрятся эти угольки. Искринки, как красиво. Опять надо палочку-пихалочку. Вот он. Вот наши уголечки. Искринки вот так у нас очень красиво искрятся. Во, видели, как красиво сейчас было? Видели? Такие искринки у нас искрятся. Сейчас мы, если размахаем, надо опять взять нашу палочку. Ну, вот такой у нас красивый костер был. Искринки искрятся. Вон ржавый пушок и рыська. Наша любимая собака Гретка. Гретка, скажи привет. Смотрите, как у нее глазки светятся на камере. Гретка, скажи привет. Ну, Грета, скажи привет. Она у нас почти